우리를 예수 그리스도의 보혈로 구원하신 것 감사드립니다. Благодарим за то, что Ты спас нас через кровь Иисуса Христа. 그리스도의 십자가가 최고의 가치로 발견되어지게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы узнали истинную ценность во Иисусе Христе. 주님이 우리 인생의 중심 되어 주옵소서. Благослови, чтобы Ты стал центром нашей жизни. 좌로나 우로나 치우치지 아니하며 오직 하나님의 말씀을 붙잡고 인도받게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы не колебались ни направо, ни налево, но держались только Слова Твоего и принимали Твое водительство. 우리에게 주신 은혜 너무나 감사하여 하나님께 예물 올려드립니다. Мы очень благодарны Тебе за Твою благодать и приносим Тебе наши приношения. 하나님 기뻐 받아주시고 우리 인생 가운데 하늘의 신령한 복으로 충만하게 채워 주옵소서. Прими эти приношения с радостью, дай нам всякое небесное благословение. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 누가복음 14장 7절에서 10절 말씀 Мы 보시겠습니다. рассмотрим Евангелие от Луки, 14 глава, 7 по 11 стих. 누가복음 Это Новый 14장 Завет. 7절에서 Это 11절. Новый Завет, страница 84. 우리 한 목소리로 함께 보도록 Все 하겠습니다. вместе прочитаем. 청함을 받은 사람들이 높은 자리 택함을 보시고 그들에게 비유로 말씀하여 이르시되 내가 누구에게나 혼인잔치에 청함을 받았을 때에 높은 자리에 앉지 말라. 그렇지 않으면 너보다 더 높은 사람이 청함을 받은 경우에 너와 그를 청한 자가 와서 너더러 이 사람에게 자리를 내주라 하리니 그때에 내가 부끄러워 끝자리로 가게 되리라. 청함을 받았을 때에 차라리 가서 끝자리에 앉으라. 그러면 너를 청한 자가 와서 너더러 버시어 올라 앉으라 하리니 그때야 함께 앉은 모든 사람 앞에서 영광이 있으리라. 무릇 자기를 높이는 자는 낮아지고 자기를 낮추는 자는 높아지리라. 아멘. 여러분들은 인생의 가치를 어디에다 두고 살아가십니까? В чем вы имеете ценность жизни? 여러분들 인생에서 가장 중요한 것은 무엇입니까? Что для вас самое важное в жизни? 가장 중요한 것은 아무데나 막 두지 않아요. Самое ценное мы не бросаем туда или сюда. 제가 아침마다 이렇게 물을 마실 때 쓰는 컵은요, 그냥 아무데나 둬요. То есть каждое утро я пью воду со своего стакана и ставлю этот стакан везде. 뭐 때로는 식탁 위에다 올려놓기도 하고, Иногда ставлю на стол, 때로는 싱크대에다 두기도 하고, иногда оставляю на раковине, 때로는 양치하려고 화장실도 가지고 들어가요. иногда захожу с этим стаканом, чтобы чистить зубы. 그냥 아무데나 막 둡니다. То есть я оставляю его на любом месте. 그런데요, 이 성경책과 같이 제 인생에 아주 중요한 물건들은요, 소중하게 다룹니다. Но такие ценные вещи, как Библия, я отношусь к ним очень бережно. 여러분들이 아주 진귀한 보물을 가지고 있다. 아무데나 두시겠습니까? Например, предположим, вы имеете дорогую вещь, драгоценность. Разве вы ее оставите в любом месте? 누가 훔쳐가지 못하게 가장 안전하고 좋은 장소에다 두시겠죠. Наверное, вы поставите в самое сокрытое место, чтобы никто его не своровал. 그리고 가장 가치 있는 물건은 특징이 뭐냐면 잃어버리면 너무 슬퍼요. И есть особенность у этих дорогих нам вещей. Когда мы что-либо из них теряем, нам становится грустно. 있어도 그만, 없어도 그만 그런 물건이 아니란 말이죠. То есть это не такая вещь, которая что она есть, что ее нету. 여러분들이 만약에 돈을 막 한순간에 잃어버렸다 엄청 슬프겠죠. Наверное, представьте, что вы в один миг потеряли большую сумму денег. Вам будет очень грустно. 왜냐? 돈이 가치 있는 걸 알기 때문에. Почему? Потому что мы знаем ценность этих денег. 가치 있는 것을 우리가 가치를 발견하면 그때부터는요 그것들을 소중히 다루기 시작합니다. В момент, когда мы узнаем о ценности каких-либо вещей, тогда мы будем к ним относиться очень бережно. 심지어 그것 때문에 내 생명까지도 막 던져버리고 싶을 만큼 사랑하기도 합니다. Иногда мы любим что-либо ценное в нашей жизни до такой степени, что готовы отдать за это даже свою жизнь. 그래서 이 가치를 발견한다는 것은 인생을 살아가는 데 있어서 굉장히 중요한 것 같아요. Поэтому очень важно узнать, что есть истинная ценность в нашей жизни.
우리가 인생 살아가다 보면 우선순위를 막 정하지 않습니까? У нас есть в жизни, значит, система, которую мы что-либо ставим на первое место. 여러분들에게 있어서 이 복음이라고 하는 것은 우선순위가 어떻게 되시나요? Что же для вас, какой же ценностью для вас является благая весть? 저는 현장에서 전도하다 보니까 이 복음이 인생에서 진짜 가치 있다라고 발견한 사람들 많지 않더라고요. Когда я иду на место действия и проповедую, я вижу людей очень мало, которые знают о ценности благой вести. 많은 성도들이 교회를 떠났어요. Очень многие верующие покинули стены церкви. 더 이상 예배드리지 않고 있어요. То есть они уже не проводят богослужения. 왜냐? 예배의 가치, 말씀의 가치가 무엇인지 알지 못하기 때문에. Почему? Потому что потеряли или забыли ценность богослужения и ценность Слова Божьего. 뭐 교회를 떠난 이유는 가지각색입니다. То есть у всех различные причины, почему они оставили церковь. 뭐 사업이 잘 안 돼서 교회를 떠나기도 하고, Например, бизнес потерпел крах. 질병에 걸려서 교회를 떠나기도 하고. Кто-то, например, по болезни оставил церковь. 바꿔 말하면 이 복음이라는 게 내가 버는 돈보다 가치 없는 거예요. Другими словами, для этих людей благая весть не имеет такой ценности, как их насущные проблемы, деньги, болезни и так далее. 예배와 하나님의 말씀이 내 건강보다 가치 없는 거예요. Вот это вот служение и Слово Божие для них не так важно, чем их здоровье. 오늘 여기 보니까 혼인잔치에 갔을 때 가장 좋은 자리에 앉지 마라 이렇게 말씀하시거든요. Сегодня Библия говорит, когда вы будете приглашены на пир, не садитесь на самое хорошее место. 이것을 여러분들 그냥 겸손한 인생을 살아라 이렇게 이해할 수도 있겠죠. Наверное, можно это Писание понять, что надо жить скромной жизнью. 하지만 단순히 겸손한 인생을 살라는 말씀은 아닙니다. Но это имеет не только такой смысл. 내 인생을 살아가는 데 있어서 내가 가치 있게 여기는 것 가운데 진짜 예수와 복음이 있느냐 이걸 생각해 보라는 거예요. Нужно задуматься, есть ли в моей жизни ценность и насколько ценна для меня благая весть и Христос. 우리는요 좋은 자리에 내 성공, 돈, 건강, 내 자녀 이것들을 두기 쉽거든요. То есть хорошее место означает наше здоровье, семья, дети, успех, деньги. 그리고 낮은 자리에 복음을 둘 때가 많아요. И бывает, что мы очень не ценим благую весть, и она находится у нас на последнем месте. 그러니까 내가 가치 있다고 생각하는 돈, 건강, 자녀 여기에 문제가 생겨버리면 가장 낮은 자리에 있는 복음은요 그냥 포기해버려요. Если, например, мы ценим нашу жизнь, детей, успех, деньги, и в момент, когда мы все это теряем, для нас благая весть, она тоже теряет весь смысл. 저도 교회를 10년 동안 떠나 있었는데 이유가 뭐냐? 아버지 사업이 실패해서 떠났거든요. Я тоже, когда не знал благую весть, 10 лет ходил в церковь, но оставил стены церкви. Почему? Потому что папин бизнес потерпел крах. 하나님이 이해가 안 됐어요. Я тогда не понимал Бога. 저희 어머니가 이제 막 저희 아버지 사업이 망해가지고 진짜 너무 가난해졌는데 어느 날 저희 어머니가 저를 부르시는 거예요. Из-за того, что в семью пришли финансовые проблемы, семья стала очень бедной, и однажды мама позвала. 대략 거의 한 30년 전이에요. Это было примерно лет 30 тому назад. 그때 당시에 저를 부르시더니 수표 100만 원짜리 수표 2장을 주시는 거예요, 저한테. И позвав меня в то время, она мне дала деньги, каждый по $1 миллион, одна бумажка, по $1 миллион этих вонов. 지금도 200만 원이면 큰 돈이잖아요. Даже и сейчас 2 миллиона это большие деньги. 근데 30년 전에는 200만 원이면 진짜 큰 돈이거든요. Но представьте, какая ценность денег была этой суммы 30 лет тому назад. 저희 어머니가 그 돈을 주시면서 저한테 교회 가서 헌금하라는 거예요. Позвав меня мама, дав эти деньги, сказал: иди в церковь и принеси эти деньги приношения. 이거 가지고 있어봤자 빚쟁이들한테 다 뜯길 거밖에 없으니까 차라리 교회에다 헌금하고 싶다는 거예요. То есть и сказала также: если будем иметь эти деньги, придут эти кредиторы и заберут их. Давай лучше отнесем их в церковь. 그때 엄마랑 저랑 교회를 다른 곳을 다니고 있었거든요. В то время мы с мамой ходили в разные церкви. 근데 제가 다니는 교회가 건축을 준비하고 있었어요.
И церковь, куда я ходил в то время, она готовилась к строительству церкви. 그러니까 어머니가 가서 건축원금 하라는 거예요, 저한테. И мама сказала, принеси эти деньги как на строительство церкви. 그 저는요 하나님한테 엄청 따졌어요. И я просто стал допрашивать Бога. 어려운 중에도 이렇게 헌금하는데 왜 우리 집 망하게 하냐? 하나님도 엄청 따졌다니까요. И я стал задаваться вопросом к Богу и сказал, Господь, ты видишь, какая ситуация, а мы еще должны принести приношение. Ну что это? 그리고 교회를 떠난 겁니다. И после этого оставил церковь. 헌금은 내고 떠났어요. То есть 엄마가 내라 그랬으니까. принес приношение, как сказала мама, и после этого оставил церковь. 오랫동안 예배, 말씀 떠나 있었어요. Очень длительное время жил без слова, без церкви, без Бога. 왜냐? 복음이 얼마나 가치 있는지 저에게 발견되지 않았기 때문에. Почему? Потому что не увидел, насколько же ценная эта благая весть. 돈이 더 중요했고 성공이 더 중요했고 건강이 더 중요했었거든요. Для меня ценнее, чем благая весть, было здоровье, успех и деньги. 그래서요, 주님 뭐라고 말씀하시냐면 이렇게 말씀하십니다. 10절에 보니까 청함을 받았을 때에 차라리 가서 끝자리에 앉으라 이렇게 말씀하십니다. В 10 стихе говорится, но когда зван будешь, пришед сядь на последнее место. 왜냐? 이 땅에 복음보다 그리스도보다 더 가치 있는 것은 없기 때문에 내가 가치 있다고 여기는 모든 것들 다 내려놓으라는 겁니다. Это значит, что нету на этой земле ничего ценнее, чем благая весть и Христос. И все, что для нас является ценностью выше этого, мы должны это оставить. 그래서 여러분들 Отпустить. 복음이 인생에서 얼마나 가치 있는지를 발견하는 귀한 인생 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы наши жизни были такими, которые узнают истинную ценность благой вести. 그러지 않는다면요, 우리는 결국은 성공 따라갈 수밖에 없고 И если у нас будет критерий ценности в чем-то другом, мы тогда идем за успехом. 세상의 것 따라갈 수밖에 Мы 없고 идем за этим миром. 육신의 것 따라갈 수밖에 И 없는 идем 것입니다. за плотским. 창세기 3장에서 아담과 하와가 타락한 이유가 뭘까요? В чем причина того, что Бытие 3:1-6 грехопали Адам и Ева? 하나님의 말씀 대신에 사단의 유혹을 따라간 것입니다. Они вместо Слова Божьего искусились сатаной. 근데 사단이 하와와 아담을 유혹했을 때 하와의 눈에 선악과가 어떻게 보였다 돼 있죠? Но что написано в Библии, да, когда сатана искусил Еву, как для нее выглядел вот этот запретный плод? 먹음직도 하고 보암직도 하고 지혜롭게 할 만큼 탐스러웠다 이렇게 돼 있습니다. Там говорится, что и она увидела, что это дерево приятное для глаз, оно вожделенно. 그 전까지는요, 선악과가 하나님이 주신 언약이었어요. До грехопадения вот это дерево добра и зла для Адама и Евы было как завет Божий. 근데 이제는요, 선악과를 어떻게 보냐? 육신의 눈으로 바라보기 Но 시작합니다. теперь они стали смотреть на этот запретный плод плотским взглядом. 성경은 이 세상의 신이 모든 사람들의 영적인 눈을 가렸다 이렇게 돼 있습니다. В Библии говорится, что сатана, он ослепляет умы и сердца людей. 하지만 아담과 하와가 선악과를 따먹었을 때 그들의 눈이 밝았다 이렇게 돼 있어요. Но в Библии что сказано? Когда Адам и Ева вкусили запретный плод, и открылись у них глаза. 그러니까 영적인 사실을 보는 눈은 닫혀지고 육신과 세상의 것을 보는 눈이 열려버린 겁니다. И что случилось? Духовный взгляд у них был потерян, и они открыли для себя плотской взгляд, взгляд на этот мир. 그러다 보니까 사람들은요, 복음, 하나님, 언약, 예수, 천국 얼마나 귀하고 가치 있는지 알지 못해요. Именно поэтому люди не знают, насколько ценна благая весть, Иисус, вечная жизнь и Царство Небесное. 그저 육신의 것, 세상의 것, 성공의 것 따라갈 수밖에 없게 된 И 것입니다. обречены на то, чтобы идти за плотским, за мирским, за успехом. 그래서 우리 인생에 그리스도가 항상 주인으로 우리 인생의 중심에 오시는 것은요, 최고의 축복이라고 말할 수 있죠. Мы можем сказать, что самое большое благословение – это когда Иисус приходит к нам как истинная ценность, как самое драгоценное. 그 어떤 것보다도 그리스도 예수의 복음이 여러분들에게 가장 가치 있는 것 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы благая весть, она была самым ценным в вашей жизни. 이유는 무엇입니까? А в чем причина?
요한복음 2장에 보면은요, 가나 혼인 잔치가 나와요. В Евангелии от Иоанна во 2 главе описывается о свадьбе. 요 가나 혼인 잔치에 보니까 집주인이요, 굉장히 열심히 준비를 했어요, 모든 것을. О свадьбе на земле это Ханаана. И там, значит, описывается, что хозяин очень приготовился к этой свадьбе. 음식도 준비하고 술도 준비하고. Он приготовил как пищу, так же и спиртное. 우리가 인생 살아가다 보면은요, 최선을 다하고 열심을 다하죠. Когда мы живем в этом миру, мы к чему-то прилагаем какое-либо усердие, старание. 하지만 위기가 옵니다. Но приходит опасность, проблемы. 이 혼인 잔치에도 위기가 왔어요. И вот на этом, значит, Перу тоже пришла такая ситуация. 포도주가 떨어져 버린 거예요. Гости выпили все вино. 그래서 집주인이 예수님에게 찾아와서 부탁합니다. И тогда хозяин пира приходит к Иисусу и просит его, 포도주가 떨어졌으니 우리를 좀 도와주십시오. так как выпили все вино, помоги нам. 그때 주님이 뭐라 И 말씀하십니까? что говорит тогда Иисус? 나와 상관없는 일입니다. 이렇게 И 말씀하세요. Он говорит, это ко мне не относится. 왜요? 그 혼인 잔치에 예수님은 손님으로 오셨기 때문에. Почему? Потому что на этот момент Иисус пришел на этот мир как гость. 그때 주인이 하인들에게 말합니다. И тогда хозяин этого пира говорит своим слугам 지금부터 이분이 하시는 말씀을 너희들은 무조건 따라라 이렇게 돼 있어요. и сказал, все, что скажет этот человек, вы должны выполнить. 그제서야 주님이 말씀하세요. И тогда Иисус говорит, 항아리에 물을 채워라. говорит, наберите водоносы воду. 그러더니 갑자기 떠서 가져다 주라 이렇게 И 말씀하세요. потом говорит, и после этого, почерпнув из этого сосуда воду, несите на этот пир. 근데 그 맹물이 아주 최고급의 포도주로 변하여져서 사람들에게 나눠지게 됩니다. Но что произошло? Вот эта простая вода, она превратилась в самое лучшее вино, которое понесли гостям. 하나님을 잃어버린 채 죄악의 권세에 사단의 권세에 사로잡힌 우리 인생은요, 아무리 많은 것을 준비하고 최선을 다한다 할지라도 위기 올 수밖에 없습니다. Мы, которые находимся во грехе, мы, которые потеряли связь с Богом, сколько бы мы ни старались, когда приходят проблемы, их не решить. 우리 인생에 주님이 손님이 아닌 주인으로 역사하실 때 우리 인생의 능력이 나타나기 시작하는 В 겁니다. нас будет проявляться сила Божья, когда Иисус, Он будет не гостем в нашей жизни, а хозяином. 그래서 여러분들 항상 여러분들의 인생에서 그리스도 예수가 최고의 가치, 그리스도 예수가 내 인생의 가장 우선순위의 자리에 있어야 되는 것입니다. И поэтому в нашей жизни Иисус должен быть самым ценным и находиться на самом почетном месте. 왜냐? 죄악의 문제, 사단의 문제, 하나님을 잃어버린 방황의 문제는 이 땅의 방법으로는 해결되지 않기 때문에. Почему? Потому что проблема греха, проблема сатаной, проблема блуждания в этом мире нельзя решить силами человека. 여러분 생각해 보세요. 포도주가 떨어졌어요. 그러면은 가장 먼저 어디로 가야 될까요? Например, вот представьте, на Перу закончилось вино. Куда пойдет хозяин дома для того, чтобы приобрести это вино? 여러분들 집에서 잔치하는데 술 떨어지면 저한테 오실 거예요? Если, например, у вас на Перу закончилось вино, вы за вином ко мне, что ли, придете? 목사님 술 떨어졌어요. 기도해 주세요. 하실 거예요? Скажете ли так, пастор, знаете, у нас вино закончилось, помолитесь. 아니죠. 저 술집에 전화해가지고 술 좀 가져와라 하시겠죠. Это не так. То есть, наверное, вы позвоните в магазин, где продают спиртное, и закажете. 이 주인도 спиртные 마찬가지였을 겁니다. напитки. Наверное, и то же самое было у хозяина этого пира. 동네에서 부랴부랴 좋다는 술이란 술은 다 사왔겠죠. Наверное, он купил все дорогое вино, которое продавалось в их округе. 이 방법도 써보고 저 방법도 써보고. И, наверное, он уже на этом пиру использовал все способы, чтобы приобрести это вино. 제가 볼 때는요, 마지막으로 찾아온 데가 예수님이었을 것 같아요. И когда уже ничего не получилось, он последнее, что сделал, пришел к Иисусу. 지푸라기라도 잡는 심정으로 마지막으로 찾아온 게 예수님이에요. То есть
Этот хозяин пира пришел к Иисусу с чувством, как утопающий хватается за соломинку. 세상의 방법으로 안 된다는 것입니다. Это значит, что вот эти опасности и проблемы нельзя решить мирским способом. 세상 사람들 위기 당하잖아요. 진짜 제사도 지내고 고사도 지내고 무당도 찾아가고 종교도 섬기고 우상도 섬기고 별짓 다 합니다. Когда к человеку в миру приходят сложные ситуации, они начинают метаться. 제가 세 가족 К религии, поклоняются идолам, ищут различные способы, чтобы выпутаться из этих пут. 제가 새가족부에 있잖아요. Я веду служение для новообращенных. 한 번은 예배 끝났는데 어떤 아주머니가 그 새가족에 처음 오신 아주머니가 저한테 오더니 감사하다는 거예요. После служения одна, значит, женщина подошла ко мне и сказала: «Благодарю вас. 목사님이 한 말이 다 맞대. Все, что вы говорите, пастырь, это все правда». 자기가 안 해본 게 없대요. И действительно, она говорит, пришел кризис, и я все это делала, прибегала к этим способам. 부적 갖다 붙이고 무당 불러다가 굿하고 신주단지 모셔놓고 막 별의별 거 다 했대요. То есть она использовала все различные способы. Носила амулеты, ходила к гадалкам, приносила какие-то идолопоклонения, но... 근데 인생의 문제가 해결이 안 된다. Но, несмотря на это, проблема не решилась. 그래서 제가 물어봤죠. 드디어 마지막으로 예수님이 찾아오셨네요. 그러니까 맞대. И я вот так ей сказал. И вот вы, наконец, пришли, как утопающийся за соломинку, ко Христу. Она говорит, да. 가볼 때 다 가보고 드디어 예수님한테 찾아온 거예요. То есть она уже использовала все способы. И последнее, что осталось для нее, это Христос. 그런데요, 이분이 예수의 복음을 듣고 충격받은 거예요. И она, услышав благую весть об Иисусе Христе, она просто была в шоке. 아, 내가 사단의 역사 속에 있었다는 걸 깨달았다는 거예요. Она осознала, что все это время находилось в руках сатаны. 이제는 예수님만 믿겠다라고 И 말씀하시더라고요. сказала, буду держаться только за Христом. 예수님이 저 인생의 가장 밑바닥 가장 낮은 자리에 예수님이 있었거든요. 이 사람한테. Для этой женщины Иисус и его ценность были на самом последнем месте. 근데 드디어 예수의 참된 가치가 발견되어지고 난 다음에 내 인생의 가장 높은 자리로 예수가 올라오게 되는 겁니다. Но когда она узнала истинную ценность Христа, для нее Христос стал находиться на самом ценном месте. 그리고 그 전까지 가장 높은 자리에 있던 거 돈, 성공, 건강, 우상 다 밑바닥으로 내려가는 거예요. И наоборот, все, что для нее было ценным, это успех этого мира, деньги, идолы, они все упали на самое последнее место. 세상의 방법 아무리 의지해도 소용없습니다. 오직 예수 바라보지 않는 이상 우리는 살아갈 수 없어요. Сколько бы человек ни старался уповать на этот мир, перед проблемами это бесполезно. Нам нужно держаться только за Христом. 그래서 최고의 축복은 뭐냐? 바로 그리스도를 발견하는 И 것입니다. поэтому какое же самое большое благословение? Это увидеть в нашей жизни Христа. 바울이라고 하는 사람은요. 예수 믿는 사람들을 잡아 죽이던 사람이었어요. Павел, он был человеком, который гнал верующих. 자기는 성경을 다 이해하고 있다고 착각했어요. Он заблуждался, думал, что знает Библию от начала и до конца. 다메섹으로 가는 길에 예수님을 만나게 됩니다. И 이 по 사람. пути, идя в Дамаск, он встретился со Христом. 그리고 예수 그리스도가 이 복음이 이 최고의 복음이 발견되게 됩니다. И после этого он обнаружил в своей жизни истинную ценность Христа. 그리고 그리스도의 십자가의 이유와 부활의 이유가 무엇인지 깨달아지게 된 거예요. И стал понимать, что значит Голгофский крест и воскресение Иисуса. 그래서 바울은요. 이제로는 오직 그리스도의 십자가 외에는 내가 알기를 원치 않는다라고 И 고백합니다. поэтому Павел, он исповедует, говоря, я ничего не хочу знать, кроме как Иисуса Христа. 저 바울의 인생의 중심에 그리스도 예수가 깊이 들어오게 된 거죠. И после события в Дамаске к Павлу очень глубоко зашла благая весть, центр его жизни. 거기서부터 바울의 인생이 변하기 시작합니다. И именно с этого момента произошли изменения в жизни Павла. 예수 그리스도를 누리고 전하는 전도자 인생으로 Он стал благовестником, который проповедовал об Иисусе Христе и который
сам наслаждался благой вестью. 그게 사실은 최고의 축복인 На 것이죠. самом деле это и есть самое большое благословение. 저도 항상 세상에 썩어질 것, 없어질 것들 그거 붙잡으려고 막 열심히 다녔어요. И я тоже был одним из тех людей, который гнался за этим миром, который однажды придет к концу. 영원한 영적인 축복이 무엇인지 알지 못한 채 살아온 거죠. И я жил и не знал о том, что есть вечное благословение. 근데 이 세상에 거 붙잡으려고 막 살아갈 때는요, 이 마음의 공허함이 채워지지가 않는 거예요. Но вы знаете, чем больше человек идет за успехом этим миром и плотским, даже достигая этого, это не восполняет его духовную пустоту. 저는요, 부자들, 성공한 사람들이 왜 자살할까 이해가 안 됐거든요. Я не понимал, почему богатые и успешные люди заканчивают жизнь суицидом. 복음을 깨닫고 그리스도 안에 있는 참 평안함을 누리고 보니까 알겠어요. Я узнал это после того, как узнал благую весть и испытал истинный мир и покой. 하나님의 은혜가 아니면 채워지지 않는 공허함이 있더라고요. Я узнал о том, что если не благодать Божья, есть в нашей душе место, где не восполняется вот эта пустота. 저와 여러분들이 영적 존재이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что мы, все люди, есть духовное творение. 먹지 않으면 살 수 없어요, 우리는요. Конечно, мы имеем плоть, и нам нужна пища. 마음이 평안하고 행복하지 않으면 살 수 없어요. Если в сердце нету мира и покоя, жить невозможно. 왜요? 육신을 가지고 있고 마음을 가지고 있기 때문에. Почему? Потому что мы имеем душу, мы имеем плоть. 하지만 우리는 또한 영혼을 가진 영적 존재이기에 하나님을 만나지 않고는 살 수 없는 것입니다. Но мы есть духовное творение, и если не встретимся с Богом, жить невозможно. 그러니 하나님을 만나는 유일한 길 대신 예수를 발견했다? 그것이 인생의 가장 큰 축복이 되는 것입니다. Если мы обнаружили в нашей жизни Иисуса Христа, который есть единственный путь ко встрече с Богом, это и самое большое благословение. 그리스도가 발견되면 그때부터 우리 인생은 바뀌기 시작합니다. Если мы увидим в нашей жизни Христа, к нам придут изменения. 우리의 인생은요, 항상 세상을 향한 삶이었잖아요. Мы же все это время жили для плоти, для этого мира. 또한 그 속에서 방황하는 삶이었잖아요. И блуждали в этом миру. 또한 그 속에서 고통당하는 삶이었지 않습니까? И жили в страданиях. 이 모든 인생을 한 방에 바꿀 수 있는 유일한 방법, 예수를 만나는 것입니다. Единственный способ изменить это за один раз, это встретиться со Христом. 그저 세상의 것, 육신의 것, 물질의 것을 사랑하던 우리가 이제는 하나님 주시는 참 구원의 축복 가운데로 들어가는 것이고요. И мы заходим, извините, в благословение Божие, в спасение, когда мы были теми, кто идет за этим миром. 늘 방황하고 실패했던 우리의 인생이 이제는 하나님이 함께 하시는 인생으로 바뀌는 것이고요. И теперь мы, которые блуждали в этом миру, живем жизнью, в которой присутствует Бог. Он всегда вместе с нами. 고통당하고 무너지고 실패할 수밖에 없는 우리 인생을 하나님이 끝까지 지키시고 인도하시는 것입니다. И Господь ведет нас в этой жизни до конца. Мы, которые жили в страданиях, мы, которые блуждали. 언제요? 예수 그리스도가 우리 인생 최고의 자리로 초청되어질 때. Когда мы пригласим в нашу жизнь Иисуса Христа на самое ценное место. 그러니 우리 인생의 다른 조건, 다른 배경과 상관이 없이 하나님이 함께 하시는 그것 때문에 우리는 항상 기뻐하고 쉬지 않고 기도하고 범사에 감사할 수 있게 되는 것입니다. И мы без других каких-либо условий, так как Иисус находится в нашей жизни, мы всегда можем благодарить, непрестанно молиться и радоваться. 사실 이게 최고의 가장 중요한 조건인 것이죠. 하나님이 나와 함께 하신다는 거. Самое большое условие – это то, что Бог вместе с нами. 그래서 저는요, 목사가 되고 나서 하나님의 자녀가 되고 나서야 비로소 깨닫게 됐어요. Я узнал эту ценность после того, как я стал чадом Божьим, как я стал пастырем. 하나님 안에 있는 참 평안함이 무엇인지. Узнал, что есть истинный мир во Иисусе Христе. 세상 사람들은 다 육신적인 거, 세상적인 거, 물질적인 조건에서 행복을 찾지 않습니까? Ведь мирские люди делают акцент счастья, мира и покоя на плотском, на мирском. 그런데 그것과 상관이 없는 평안함이 자꾸 저한테 오는 거예요. Но когда я узнал Иисуса, ко мне стал приходить мир и покой независимо от этих условий. 왜 그런가 했더만
예수님께서 약속하셨어요. То есть и я стал задумываться, почему. И понял, что Иисус дал обещание. 내가 너희에게 평안을 줄 것인데 내가 주는 평안은 세상이 주는 것과 같지 아니하다. Я дам вам мир и покой. Не тот мир, как дает этот мир. 그러니 여러분들 인생에 예수 그리스도가 최고의 가치로 발견되어지는 것, 그것이 곧 여러분들 인생 승리의 첫걸음인 것입니다. Успех, удача в вашей жизни зависит от того, как вы обнаружите Иисуса Христа в вашей жизни и насколько Он ценен для вас. 예수 그리스도만 바라보는 귀한 인생 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы взирали только на Иисуса Христа. 제가 한번 기도하고 말씀 Я 마치겠습니다. помолюсь. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, благодарим Тебя за Твою благодать. 우리를 구원하심 감사합니다. Благодарим за спасение. 우리와 함께 하심 감사합니다. Благодарим, что Ты вместе с нами. 그리스도가 최고의 가치로 발견되어지는 은혜를 허락해 주옵소서. Дай Твою благодать, чтобы мы узнали истинную ценность Христа. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 오직 예수만 바라보며 승리하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает держаться только Христа, иметь совершенную победу, 가정, 후대, 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 네, 감사합니다. 예배 마쳤습니다.